Ну что ж здесь такого? Возьму и уйду. Дверью хлопать, поверь мне, не буду. Только ключик от сердца я свой заберу, а подарки я просто забуду. Я забуду те ночи, что ты подарил, позабуду рассвет, закаты, позабуду и то, как ты сильно любил. Наши встречи забуду и даты, позабуду стихи, что писала тебе, СМСки, записки, тетрадки. Только я не забуду, как билось во мне сердце трепетно, пылко и жарко.